Питаются лебеди семенами, почками и корневищами водных растений, мелкими водными, беспозвоночными и травой. Корм они добывают в воде, опрокидываясь и погружаясь глубоко в воду или пасутся на берегу. Нырять они не умеют. Питаются птицы в основном растительной пищей, которую находят в водоемах. Погружают голову под воду и находят корни, стебли, побеги. В этом они напоминают уток, также ныряющих за кормом. Небольшие животные, лягушки, черви, ракушки и мелкая рыбешка тоже становятся их добычей на прибрежном мелководье. На земле они щиплют траву, но предпочитают находиться в воде, где и кормятся. Бывают периоды непогоды и высокого уровня воды, не позволяющие добывать пищу. Лебеди голодают и теряют силы до такой степени, что не могут летать, но привязанность к выбранным местам держит до лучших времен. Белые лебеди особенно прожорливы. Для насыщения объем пищи должен быть до четверти их собственного веса, поэтому поиски пропитания занимают значительное место в их жизни.